апрель айында 21 планлаштырыла финал, йомғақ тантаналы кешебіз болай. Жетекшілеріміз де күтілді республиканың. Толайып алғанда, сифат жағын айтканда, айтамыз, бұл бірінші біздің имтиханымыз да, бірінші адымымыз да деген, бірінші қорлығашымыз да, әмілекен көңілін сүйіндіре тұрған ішлер бик көп, талантлы балаларымыз бик көп. Әлбәттә, біз аңлаймыз енді, анда бит мұғалимелер де ярдәм итәдер, тәрбиячеләр де ярдәм итәдер. Алай булса да, біз кузгалды дип әйтергә була. Киләчәктә ул инде безнең планнар икенче фестивальны халыкара иттергә, аның дәрәҗәсен, географиясын киңәйтергә исәп бар инде безнең. Һәм иң әһәмиятлесе шунда ки, балаларга эшләрен дәвам итәргә мөмкинлек тудырырга. Шундай максатлар куелган, шәт иншалла без аны тормышка ашырабыз. Фестиваль взял свой старт, и первый зональный этап прошел у нас в Заинске. Мы очень рады, что дети со всей республики активно участвовали. За это огромное спасибо всем детям, родителям, учителям, воспитателям детских садов, потому что очень много и как студий участвовало в нашем конкурсе, так и детских садов. Сказать, что мы были готовы к тому, что столько много работ придет, мы, конечно, с некой осторожностью приступили к этой работе, но очень нас обрадовало то, что активность, талантливые дети в республике, и у них есть желание продолжить эту деятельность. Поэтому одной из самых главных задач, чтобы этот фестиваль, конкурс, он продолжал жить. И более того, мы уже планируем изменить географию, расширить географию, сделать его уже международным статусом. Поэтому вот этот новый, скажем, подход к талантливым детям, в первую очередь это был мониторинг вообще. Есть ли у нас в республике дети, которые занимаются анимацией, художественными фильмами, компьютерными играми? Мы поняли, что у нас очень активные дети, талантливые дети, поэтому я думаю, что в перспективе даже, может быть, они обретут на этом поприще своей профессии, и мы будем всячески в этом способствовать.